Андрюх, здорово. Короче, тут такое дело. В общем, смотри. Здесь получается, что? Получается у нас вот такая херня. Звук идет вот именно от этого. То ли шестеренка вот это здесь от стартера, то ли шестеренка сама вот этого стартерная шестерня. И получается, то ли здесь разболтано посадочное место. Блять. Вот смотри. И у нее есть такой чуть-чуть небольшой люфт. Видишь? Что делать? А? Что скажешь? Бля, даже не знаю. Втулку туда впрессовывать? Или что? И какую втулку вытачивать? Ебаный в рот, блядь, пиздец, короче. По остальному здесь ничего с этой обгонной муфтой в порядке. Никакого стука. Стук идет вот именно от этого. То ли здесь, блядь, шестерни не совпадают. Либо маленькие, либо они уже выработались. Я хуй его мама знает, блядь. Вот, видишь, блядь, вот так вот качается. Что делать? Подскажи.